В общем итоге трудового дня подняли печку, еще растет наша красавица. Установили арку, перекрыли арку. Тут у нас плита. Ну и сверху, если забегать, то сверху вот еще. То есть там будет перекрываться потом, формироваться колпак и выход в трубу. Вот такие итоги рабочего дня. Еще надо занести кирпич. А время уже 7. Да. Сейчас еще кирпич пока занесем, упахаемся. В общем. Ну ничего, ничего.